Галь, привет. Эм, ответ тебе о том, как мне понравилось э, играть вот эта игра, как мне понравилось учить э, какие-то слова да, украинские. Эм, я скажу тяжело, потому что, ну, я тебе уже потом говорила, да, что у меня челюсть свела, у меня действительно настолько было напряжение, и на шею пошло мышцы вот эти, э, где-то, наверное, полчаса-час действительно было ну болезненное здесь ощущение внизу челюсти здесь на на стыке я не привыкла так ну напрягать да, язык так напрягать ну мышцы какие-то для того чтобы как-то вот эти звуки выдавить из тебя ну, я знаю разные языки и у них разные ну как особенности но вот здесь мне было тяжело особенно тяжело давалось то что ну, вот когда мы читали с тобой, и когда ты читаешь, видишь слово, а, буква «Е». Она нифига не «Е», она «Э». И ты такой «В смысле «Э»? Ну, напиши «Э» тогда, зачем ты пишешь «Е»?» И вот оказывается, буква «Э» тоже есть, но она не та «Э», как «Э», а она другая «Э» какая-то. И ты такой «В смысле? Ну, окей, ладно». А, ну, тут еще похоже. Е, э, ну хорошо. А потом И, который нифига не И, это И. Зачем? Пиши И. Ну, зачем такие сложности? А потом, когда вот это Ж, не Ж, там еще 100-500 вариаций того, как это может читаться, при каких-то там вводных данных, ты такой... Зачем так усложнять, боже, люди? Ну, если так а, в общем, короче, мозг у меня вскипел, это однозначно. Еще было непонятно с ударениями. То есть где-то на первый, где-то на последний, где-то в середине. И ты... А где логика? Ну вот какое, как сказать, ну смысл, да, вот это вообще как это... Технически то Технически так как ударение ставится, ну какие правила? И еще было тяжело по поводу корней. То есть вот это вот как я бы видела корень, да, э, исходя из своего понимания, где он должен находиться, это вообще нет. И ты, ну, как бы естественно, не можешь примерно даже как-то там что-то угадать и так далее. Но э, мне понравилось. Особенно вот эти слова, э, которые ты как бы знаешь, что они значат, что они это не значат. Ну, то есть, ну, совсем другое. И это было, конечно, интересно узнавать, э, э, как вообще, ну, можно действительно опануться, потому что многие говорят, что русский и украинский похожие языки, и что если ты знаешь русский, ты поедешь на Украину, и ты плюс-минус, в принципе, поймешь. Ну, может быть, поймешь, но на самом деле вот такие слова, которые ты думаешь, что ты знаешь, да, что они значат то же самое, нет. И вот в этом, конечно, подвох.